И всем привет, зрители моего YouTube канала, с вами я, Питерский обзор игр. И сегодня мы снимаем сериал о Майнкрафте. Это Майнкрафт сериал о приключении в игре. Ой, ну да, приключения в игре. Блин. Так, туда я зашел. Давайте вот такой скин выберем. Продолжим игру, и это сериал, как я говорю, Майнкрафт. Давайте переместимся в выживание, думаю. Мы должны быть в выживании. Так, включим звук. И сейчас я вам кое-что покажу. Хе-хе. Ой, блин. Так. Так, сейчас я вам кое-что покажу. Как переместиться в выживание. Это Game Mode 0. Создали Game Mode 0. И у нас появились количество жизней. Это сериал Майнкрафт. Прыжок. Вы это видели? Это было очень круто. Я бы сказал бы. И мы даже почти не повредились. Это вообще круть. Я бы сказал бы. Вы это видели? Давайте сейчас телепортнемся к зомби. Кстати, у нас... Блин, кто-то меня бьет, блин. Так, меня кто-то бьет вообще. Это зомби, походу. Ах ты маленький. Господи, действительно. Это мой первый сериал Майнкрафт. И первая серия называется «Прыжок в землю». Ой, какую землю? «Прыжок в море». Телепортация в море с высокой высоты. Нас убивает скелет. Давайте в честь этого запустим фейерверк. Вот такой фейерверк в честь нового сериала. Так, смотрите, вот такие картины у нас есть. Это, кстати, эти вещи мы добавили в сериал, и мы построим себе дом. Кстати, знаете, для чего строил тут дом? Алмазный, так сказать. Давайте умрем. Короче, мы умерли, блин. Вот так вот. Это была первая серия сериала Майнкрафт. Приключения. Майнкрафт приключения. Приключения в лесу. И это был прыжок в море. Мы прыгнули в море. Всем пока. Вы были на канале Питерский обзор игр. Я снимал приключения в Майнкрафте в лесу. Всем пока.